Здравствуйте, друзья. Канал «Аспекты Башкортостана» в прямом эфире. У нас программа «Аспекты мнений», в гостях которой сегодня министр образования Республики Башкортостан Айбулат Хажин. Здравствуйте, Айбулат Вакилович. Добрый день. Наши трансляции уже запущены в YouTube, ВКонтакте и в Одноклассниках. Поэтому, если вы нас смотрите прямо сейчас в формате прямого эфира, свои вопросы, реплики, пожелания можете присылать прямо сейчас. Как говорится, пока горячо, может быть, что-то успеем обсудить. Несмотря на общую информационную повестку, начнем все-таки с конкретных прикладных вещей, связанных с образованием. Учебный год стартовал, уже скоро будет месяц как. Перед началом учебного года и в самые первые дни довольно много было публикаций в СМИ о том, что где-то что-то открыли после ремонта или с нуля, но в том числе и были проблемные истории, что у нас целый ряд образовательных учреждений по каким-то причинам не был сдан. В центре внимания была 51-я школа в Инорсе, да, про которую говорили, что даже вот западные санкции, дескать, виноваты в том, что не успели оборудовать ее. Вот эту всю историю поясните, пожалуйста, что, где, почему пошло не так, ну и, соответственно, когда эти проблемы будут решаться. Угу. У нас количество школ, во-первых, да, одно из крупнейших, наверное, среди субъектов Российской Федерации. Мы входим в пятерку по количеству обучающихся, ну и, соответственно, по количеству объектов образования. Не забывайте, что у нас 40% все-таки школ это на селе, 40% наших ребятишек учатся на селе, и там, как правило, школы небольшие, в том числе и малокомплектные. Поэтому объектов у нас образования, общего образования, юридических лиц почти 1300 и около 600 филиалов. В общей сложности почти 2000 объектов образования. Мы в этом году приступили к реализации федеральной программы модернизации, проще говоря, капитального ремонта наших школ. Второе место у нас по Российской Федерации, мы уступаем лишь Дагестану. По участию в программе По участию в этой программе. По количеству объектов, но практически не уступаем по финансированию. 63 школы в этом году ремонтировалось в летний период. Надо отметить, что, к сожалению, не везде школы 1 сентября, вот из этих 63 были вовремя сданы. Где-то подвели подрядчики, где-то были на самом деле сложности со строительными материалами, хронологией поставки стройматериалов. Где-то, опять же, тоже вот вопрос, связанный, наверное, с постковидными последствиями. Не хватало кадров, не хватало строителей, потому что, как правило, у нас, знаете, в строительной сфере очень много трудятся представители среднеазиатских республик, а в ковидный период они все разъехались по своим родным местам. Ну и, конечно же, болезненная была тема — это нерадивые подрядчики. Те, которые ни шатка, ни валка занимались ремонтом наших школ. В итоге 11 образовательных учреждений не смогли открыть свои двери для наших детей. Мы, конечно же, эту ситуацию постоянно будировали, на контроле держали и как Министерство образования, так и наших коллег из депутатского корпуса Государственного собрания Республики Башкортостан. Мы привлекали и родительское сообщество. У нас в каждом муниципалитете были созданы такие родительские комитеты по надзору за проведением, по контролю за проведением ремонтных работ. Что могу сейчас? На сегодняшний день констатирую, что у нас осталось только 6 школ, которые пока завершают еще ремонтные работы. 5 школ уже открылись из этих 11. До конца этого месяца все школы будут практически отремонтированы. Мы здесь построили так называемые дорожные карты с хронологией, ежедневной хронологией, какие виды строительных ремонтных работ будут проводиться. И четко взяли все-таки уже обязательства у подрядных организаций, чтобы все школы уже с 1 октября заработали и приняли наших детей. Есть объекты, которые строящиеся, к сожалению, также не сданы. И это и пример, который вы назвали, это Инорс. Инорс, где школа строится самая крупная в республике на сегодняшний день. Контингент обучающихся будет составлять более 1650 детей. В одну смену. Это в одну смену, да. Школа, на самом деле, это образовательный даже центр, если правильно говорить, потому что под одной крышей находится и дошкольное учреждение, которое было открыто еще в прошлом году на 360 мест. Таким образом, количество детей школьного и дошкольного возраста практически превышает 2000 детей. Там же будет у нас и физкультурно-оздоровительный комплекс, где могут
укреплять свое здоровье, как сами школьники, так и население. Подрядная организация обещала сдать этот объект к 1 сентября, и мы должны были уже запустить ребятишек в Инорсе в эту школу. Ситуация довольно сложная. Если вы помните, еще достаточно долгое время назад 51-я школа была признана аварийной, закрыла свои двери, чтобы здесь ни в коем случае не травмировать наших детей. Дети были распределены по нескольким образовательным организациям Калининского района. Вот эти дети сейчас уже сколько лет в ожидании своего нового места обучения. Постоянно эта ситуация на контроле, и первый зам премьер-министра Азат Шамилевич Бадранов не однажды выезжал и проводил там совещание. Сейчас я знаю, что заместитель премьер-министра по строительству Алан Викторович Марзаев практически чуть ли не каждую неделю выезжает и контролирует ход строительных работ. По этой школе, могу сказать, в принципе, все необходимое оборудование уже имеется. Мы инспектировали все учебное оборудование, и финансовые средства в необходимом объеме есть. Довели, за что вот могу здесь спасибо сказать подрядной организации, довели количество работников на объекте до 200 человек ежедневно. Ускоренными темпами сейчас работают, но здесь самое главное, конечно же, за скоростью не потерять качество. Конечно. Потому что, когда авральный режим работы, начинает страдать качество выполнения отделочных работ. Потому что, в целом, строительные работы по внешнему контуру, они завершены. Сейчас идет именно отделка. То есть где-то слаботочки устанавливаются, где-то подвесные потолки, проводка. Соответственно, монтируется санфаянс оборудование. Наконец, монтируется оборудование для пищеблока. Я уверен, что в течение 1,5 месяцев этот объект будет завершен. Обещали, конечно, ко Дню Республики, я надеюсь. Но если даже школа будет завершена к концу ноября, вторую четверть дети уже пойдут учиться, когда вот у нас закончатся осенние каникулы, дети пойдут учиться. Очень важно здесь момент, что... К концу октября тогда получается каникулы. К концу октября, вот у нас как раз 26-го начинаются каникулы, 26 октября. И к началу первым числам ноября, как раз после праздников, ребятишки у нас выходят на учебу. Школа, самое главное, укомплектована педагогическими кадрами. Потому что можно хоть каким оборудованием насытить эту школу, но если нет кадров, то говорить о качестве образовательного процесса не приходится. Все кадры, так называемые в кавычках, старые, то есть это те же педагоги, которые и работали с этими детьми. Несколько, конечно, и обновился кадровый состав. Пришли и молодые учителя, потому что контингент школы 51 старый и новой школы несопоставим по размерам. Но важно, что мы практически снимаем вот эту острую проблему, в том числе второй смены, вот в микрорайоне Инорс и ДОК, и наши дети во всех практически школах, это и 121-я, и это и 74-я, и 60-й лицей, и 140-я башкирская гимназия, они практически вот в этом микрорайоне, я уверен, перейдут в односменный режим. Но здесь уже, конечно же, важна позиция родителей, готовы ли они будут перевести из этих школ в новые образовательные учреждения своих детей. Хорошо. А что касается, сейчас я абстрактно говорю, да, у нас в Уфе, в частности, в столице, не только Инорс есть, да, есть другие микрорайоны, где такая проблема стоит острая, имею в виду перегруженность школ, где учатся в 2 смены. Местами школ в принципе нет. Например, в том микрорайоне, где я живу, да, вот Сосны взять. Это как вообще? Работа в этом смысле, понятно, что должна вестись муниципалитетом в первую очередь, да, они должны как-то планировать, выбивать. Это вот что вообще? Есть какие-то еще у нас новости, что ли, в этом направлении? Чего ждать в обозримом будущем? Безусловно, у нас очень много интересных проектов и интересных инженерных решений по развитию сети образовательных учреждений нашей столицы. В Кузнецовском затоне, к примеру, да, в рамках инфраструктурного кредита, который выделяется республике, будет построена самая большая школа республики уже после Инорса мощностью 2200 мест. Это будет на самом деле самый крупный объект, образовательный объект нашего региона. В рамках концессии, которую мы отыграли и выиграли в этом году, в 2023-2024 году будет построена
6 школ по республике, из них 2 за пределами столицы, 4 в Уфе. Они как раз будут покрывать потребности тех микрорайонов, где образовательных организаций не хватает. Мгм. Но при этом я могу сразу сказать, все равно болевые точки останутся. Какие? Но если Кузнецовский затон мы закрываем, закрываем новый микрорайон Демы, закрываем ситуацию, сложную очень ситуацию в Затоне, это уже Ленинский район. Будет также реализован проект Глумилина, это вот район Планеты, недалеко от комплекса, где очень активно идет застройка сейчас. То пока очень сложной сохраняется ситуация в поселке Нагаево. Мгм. У нас школа, 147-я школа, она была достаточно большой в свое время и не могла даже первые годы наполниться, 1225 мест в этой школе. Сейчас эта школа уже в полноценном двухсменном режиме работает. И я понимаю, что если мы еще промедлим какое-то время и не построим новое образовательное учреждение, то школа начнет задыхаться. Уже в этом году эта школа набрала 10 первых классов. 10 первых классов. Уверен, что в очереди там, конечно, есть дети, которые хотели бы пойти, в том числе и из Акбердина, Мгм. и новых микрорайонов, которые сейчас застраиваются в формате ИЖС, не только в Нагаево, но и в Зинино, и в Жилино. Конечно же, они хотели бы, наверное, и Блохино в том числе, да, уже Иглинского района, хотели бы там учиться. У нас очень большая школа в этом году сдается в Учелах. На 1225 мест эта школа будет формат носить полилингвальной гимназии. И там в Учелах мы практически закрываем потребность во второй смене. В следующем году мы приступаем к строительству школы, большой школы тоже на 1225 мест. Это у нас такой очень хороший проект, который прижился в республике. В Иглино. В Иглино тоже очень сложная ситуация. Поселок растет как на дрожжах. Количество детей ежегодно увеличивается более чем на 500 ребятишек по всему муниципалитету. Это за счет, конечно, внешней миграции, которые прибывают жители не только из Башкортостана, но и из других соседних субъектов. В этом случае мы как раз будем нивелировать ситуацию предотвращая формат вообще возникновения третьей смены. Мгм. Вторую смену мы в какой-то части, конечно же, сократим. Но Иглино необходимо будет еще, как минимум, одну школу такую же построить, уже перспективно вперед. Вопрос какой? Мы не единожды уже обсуждали с мэрией нашей Уфы по градостроительному плану нашей столицы. Порой происходит так: раздаются земли на строительство жилья, новостроек, но при этом под социальные объекты оставляется очень малое пятно застройки. Мгм. Если под старые СНИПы, строительные нормы и правила, это еще советского и постсоветского периода, на этом кусочке земли, скажем так, да, можно было построить достаточно большую школу, то сейчас современные СНИПы требуют очень больших площадей. Мгм. Потому что должно быть активное спортивное ядро, и это не только футбольное поле, это должны быть и всевозможные площадки для других спортивных игр, для рекреации, в том числе наших детей. И мы просто не умещаемся вот в те земли, которые нам оставляет градостроительный план. Мгм. И там, где можно было построить школу на 2000 мест, мы еле-еле влезаем с объектом на 1000 мест. Поэтому, конечно же, вот в этом плане мы находимся в постоянном диалоге с нашим руководством нашей столицы, чтобы при распределении земли под строительство новых микрорайонов все-таки не забывали оставлять место под образовательные объекты, под детские сады. Согласно современным нормам. Конечно, именно под современные нормы, потому что и дошкольные учреждения требуют больших площадей, чем раньше. Конечно. И школ, естественно, школы, садики — это одна история, но ведь еще есть учреждения дополнительного образования, где дети в внеучебное время могли бы заниматься своим развитием. Вот пока мы тут про школы говорили, нас тут, можно сказать, атаковала инициативная группа микрорайона Затон Уфа. Скажите, пожалуйста, когда планируется подписание концессионного соглашения по строительству школы в Затоне? И они дальше продолжают. Давайте на этот вопрос сначала. Концессионное соглашение уже подписано в прошлом году. Школа уже строится, большая школа. Вот я еще раз повторюсь, это у нас интересный проект, который зашел в республику на 1225 мест.
на настоящее время так называемый нулевой цикл по этой школе завершен. Объект будет сдан к 1 сентября 2023 года. Мгм. И как раз вот новый микрорайон, это в сторону Вертолетной, вот как раз улицы, если не ошибаюсь, адрес могу, конечно, не назвать правильно, но в любом случае, вот в том микрорайоне мы практически потребность в новых школьных местах закрываем. Вот они же, кстати, пишут, в Затоне не закроется вопрос, поскольку школа на 1225 мест не покрывает потребности. По проекту на Миловской 2, на улице Миловской 2 школы. Ну, Тогда это уже речь о другом идет да? объекте. Ага. Да. Есть еще второй проект. Мы планируем как раз по нему заключать концессию, но этот еще проект у нас не реализован. Мгм. Вот буквально час назад у нас было совещание с нашими коллегами из Москвы, так называемая организация «Прошкола», которая становится нашим концессионером, партнером по строительству школ. На эти объекты мы зайдем только в 2023 году, и завершение строительства будет в декабре 2024 года. Мгм. Мгм. Понятно. Ну и еще одну школу хочу вспомнить. Ситуация в Кармаскалах. Тоже многие писали, что вот, Да. дескать, кинотеатр, клуб и так далее. Там какова ситуация? К сожалению, да, школа признана аварийной, и мы не имеем просто права сохранять образовательный процесс в стенах этого учреждения, поэтому вынуждены были, администрация муниципалитета вынуждена была изыскать иные возможности по дальнейшему обучению наших детей. Но кинотеатр — это условно, конечно, название. Это учреждение, по сути, дополнительного образования с полноценными аудиториями. Я сам выезжал, Мгм. посмотрел их. Там, в принципе, возможно вести образовательный процесс. Конечно, я не приветствую такие форматы. Мы сейчас заявились в республиканскую адресную инвестиционную программу по строительству достаточно большого крупного объекта в Крымскалах. Эта школа будет на 640 мест и с дошкольным учреждением на 160 мест. В следующем году мы уже приступаем к проектированию и строительству объекта, потому что объект — это тоже повторного применения. Здесь нужна только привязка земли. Администрация муниципалитета нашла землю под строительство этой школы. Мы в 2024 году, я надеюсь, что мы этот объект завершим, сдадим, и наши дети все-таки в Крымскалах смогут учиться уже в новом здании. Мгм. Понял. Ну вот мы сейчас говорили о проблемах перенасыщения, да, школ, о том, что их зачастую не хватает. С другой стороны, у нас есть обратная сторона медали. Да? У нас существует проблема малокомплектных школ на селе. Причем местами выстроили серьезные сооружения, а, извините меня, там в одном классе, понятно, класс по одному, там первый, второй, там, по 5-6 учеников. И процесс ликвидации таких школ, он был и есть, насколько я понимаю, да, несмотря на то, что до последнего пытаются их сохранить. Вот какова ситуация сейчас? Условно, в этом году сколько школ закрыто в планах, сколько закрытий на следующий год или там на какой-то обозримый период? Или как бы нет таких планов, а это все решается в ручном режиме индивидуально? Как вообще эта работа выстроена? Я хочу сказать, что по каждой школе принимается индивидуальное решение. Потому что выстраивать, скажем так, давать некую сверху указку и спускать норму закрытия того или иного количества учреждений, ну, это абсолютно бесчеловечно и негуманно. К сожалению, да, школы закрываются малокомплектные. У нас их достаточно много. Более 200 школ в республике носят статус малокомплектных. Это, конечно, различного уровня школы. Есть школы, где начального звена, где по 10-15 ребятишек только в одном учреждении. Есть основные школы обучения до 9 классов, да, где порядка 40-50 детей. Есть и средние общеобразовательные школы, где численность не превышает 75 человек. Но как бы то ни было, мы стараемся до последнего сохранить образовательную организацию, и только в том случае, если уже проведен сход граждан, обсудили все с родителями, и родительское сообщество само здесь соглашается, и порой даже бывает, что родители сами выходят с инициативой, чтобы дети обучались в другой школе на подвозе. Только в этом случае принимается решение. К началу этого учебного года у нас было ликвидировано 3 школы малокомплектные и 15 школ реорганизованы. То есть они либо потеряли статус своего юридического лица и превратились из основной общеобразовательной школы в начальную
образовательную школу, или из средней общеобразовательной превратились в основную общеобразовательную школу. Мы, по крайней мере, стараемся сохранить хотя бы начальное звено. Потому что ребятишкам, ну, представьте, в возрасте 7-8 да. лет, маленькие они еще, их возить на школьном автобусе, если еще и плечо достаточно длинное, там порядка 10-15 километров, ему надо раньше вставать. Он, соответственно, порой может не успеть на программы там, дополнительного образования, потому что автобус его ждет, и он после уроков, перекусив, он уже едет сразу домой. Поэтому мы стараемся все-таки такой формат по возможности сохранить. Но при этом хочу сказать, что, к сожалению, малокомплектные школы, мы проводим анализ успеваемости наших детей, показывают далеко не всегда хорошие результаты. С чем это связано? Это Ну, по ЕГЭ или по ВПР? да вообще каким-то? не только, да, любые Поступаемость инструменты, та же. которые да, у нас имеются, оценочные процедуры, это, конечно же, в первую очередь государственные итоги аттестации, но в том числе и национальные исследования качества образования, всероссийские проверочные работы и так далее. Так вот, ребята, почему показывают низкий результат? Здесь нет конкурентной среды. Нет конкурентной среды не только среди детей, но в том числе нет конкурентной среды среди преподавателей. Ну да. Учителя всегда в крупной школе ориентируются на своих коллег, стремятся достигать более высоких результатов. Все-таки и возможности больше у крупной школы, не только в материальном плане, но и в плане, конечно же, взаимодействия с другими образовательными организациями иного уровня. В малокомплектной школе, когда 10 детей на всю школу и в классе сидит 2-3 ребенка, конкуренции абсолютно ноль. Тем паче, что Санпин еще позволяет объединять 1 и 4 классы, Да. 2 и 3 классы. А здесь вообще сложная ситуация. Учитель одновременно работает для первошей, и в этой же аудитории, если еще сидит 4-классник, распределяется внимание, и порой его просто физически не хватает на полноценный качественный образовательный Пусть процесс. детей и мало, но это совершенно разные категории, понятно. Конечно. Поэтому родители, понимая, что ребенок, оказываясь в такой низкоконкурентной среде, он получит меньше знаний, меньший набор компетенций, они сами уже выражают желание переезжать либо в другие населенные пункты, либо соглашаются на подвоз детей. Ну, посмотрите, вот у нас ряд муниципалитетов, называть не буду, но численность муниципалитета составляет порядка 20 тысяч человек. Из этих 20 тысяч человек в райцентре проживает 13-14. Так. 2/3 населения. Все, в селах уже населения практически нет, в деревнях. Нет детей. Я вот могу по своей школе сказать, ну, я в ней не учился, но в ней всю жизнь руководителем преподавал мой прадед, потом бабушка, потом мама работала. Школа, численность обучающихся в этой школе, в этой деревне достигала более чем 200. Сейчас в этой деревне 2 ребенка школьного возраста. Ну и школы, соответственно, нет. Школы нет, Понятно. дети на подвозе. Мгм. Поэтому эта тенденция урбанизации, к сожалению, она, безусловно, в первую очередь касается уже наших школ. И дошкольные учреждения, школы вынуждены закрываться ввиду отсутствия, просто физического отсутствия контингента. Ну да, причем как учеников, так и педагогов, которых тоже заманивать, наверное, очень сложно, учитывая, ну что он там потерял, грубо говоря, в условиях отсутствия учеников, отсутствия конкуренции и перспектив каких-то карьерных. Ну, нормальный учитель, у каждого нормального учителя есть стремление все-таки расти в профессиональном плане. Конечно, выпускать, успешно выпускать Конечно. этих. Каждый Ага. учитель, вот я, по крайней мере, по себе могу сказать, я очень радовался, когда мои ребятишки достигали каких-то высоких результатов, побеждали на олимпиадах, на конкурсах, привозили дипломы, грамоты и так далее. Естественно, это греет в том числе твое самолюбие. Безусловно. Но и в тот же момент ты понимаешь, что ты не зря вложился в детей, ты не зря корпел ночами, но самое главное, вот сторицей тебе воздается результатами учебы твоих подопечных. Мгм. Так, ну, понятно по этой проблеме. В общем-то, наверное, по мере поступления, как говорится, будут решения приниматься. Одна из больных тем, ее нам напоминает один из зрителей по имени Артур. Несмотря на то, что много раз уже сказано и повторено, все-таки задам вопрос. Что делать, если просят сдать деньги на ремонт школы? Вот здесь двоякая ситуация. Я, как бывший все-таки руководитель надзорного ведомства, категорически всегда не приветствую такие решения со стороны администрации школ. Но есть еще другая сторона этой медали, когда родительский комитет, сообщество родителей
совместно, коллегиально принимают решение о том, что хотели бы каким-то образом помочь своим детям в том классе, в той аудитории, где они обучаются. Это их решение, Мгм. это их право, но при этом это не должно быть обязаловкой. Если кто-то из родителей высказывает свое мнение, что он против вкладывать финансовые средства, ну, просто, может быть, и финансов элементарно не хватает, Конечно. на поддержку еще какого-то родительского комитета, какого-то фонда класса, да, я абсолютно здесь стою на стороне родителей. Поэтому если такие случаи есть, случаи принуждения, обращайтесь в Министерство образования и науки Республики, обращайтесь в Оборнадзор нашего региона. Мы стоим на страже наших родителей, наших детей. И каждый такой случай, безусловно, будем разбирать. И если мы увидим, что эта внештатная ситуация выходит явно за рамки законодательства, будут наказаны и руководители образовательного учреждения, и все эти причастные лица, которые настаивали на принуждении родителей о сдаче средств в какой-либо фонд. Да, понятно. В системе образования, помимо общепринятых и привычных вещей, у нас в этом году нововведения появились. Они еще весной стали появляться. Церемонии, я имею в виду, в частности, поднятие флага, исполнение гимна, а тут еще и разговоры о важном. Уже месяц, по сути, да, почти обкатывается история. Вот что можно сказать по первым итогам? Я не знаю, что увидели, слабые, сильные места, вообще какие впечатления у коллективов? У вас, как у руководства. Я уже не первый раз выезжаю вот на эту церемонию начала учебной недели с поднятия государственных флагов Российской Федерации, Республики Башкортостан. Мы эту традицию, скажем так, запустили чуть раньше. У нас уже с 11 мая этот проект зашел, и уже конец четвертой четверти все школы республики у нас в этом проекте активно участвовали. С 1 сентября все школы нашего региона, и не только школы, в том числе и колледжи, приступили как раз к реализации этого проекта. И абсолютно правильно я считаю эту историю, потому что это государственные символы, это государствообразующие символы. И для каждого гражданина Российской Федерации очень важно знать государственную символику нашей страны. Это знать и флаг, это гимн, это и герб Российской Федерации. Ну и, соответственно, нашей малой родины, Республики Башкортостан. Сейчас в это непростое время, когда необходима консолидация нашего общества вокруг нашего руководства нашей страны, наверное, нет более важной сейчас истории, как патриотическое воспитание наших детей. Разговоры о важном – это отдельная история. Здесь уроки посвящены насыщению наших детей, привитию наших детей к истории и культуре нашей страны. Вот последний урок, который проходил у нас в понедельник, он был посвящен Константину Эдуардовичу Циолковскому, основоположнику вообще космической науки, полетов наших жителей, землян, да, за пределы орбиты нашей Земли. И здесь, конечно же, было очень важным, чтобы у каждого ребенка появилось понимание величия нашего государства, величия нашей страны. Именно наши люди, это наши ученые создавали такие научные истории, научные теории, которые позволяли двигаться не только нашему государству, а в целом человечеству, двигаться к новым вершинам, к новым достижениям. Это не только, конечно же, Циолковский, это и Ломоносов. Да? Ну, понятно, здесь, Да, в общем-то, да, у нас да. богатая история, Да. не убавить, не прибавить. А нет ли сложностей с конкретными педагогами, я не знаю, с их подготовленностью? Опять же, в малокомплектных школах наверняка с этим непросто. И плюс вторая история — нагрузка. Ну вот я по дочери сужу, у нас, говорит, 7 класс и 7 уроков каждый день. Я вспоминаю свое детство, у нас больше 6 не было в принципе, а тут каждый день 7 уроков. Возможно, я, конечно, отстал, и это давно уже стало нормой, все-таки удивляюсь. У нас республика, как вы помните, уже несколько лет назад перешла на 5-дневный режим, и поэтому сокращение одного учебного дня, конечно, приводит к увеличению количества, но зато у детей появилась суббота, в рамках которой они могут элементарно пообщаться со своими родителями, провести с ними совместно время, досуговое время, но и в тот же момент мы освободили этот день
для того, чтобы у детей было возможности больше на дополнительное образование. Наши учреждения доп. Образования работают практически весь день в субботу. По поводу разговоров о важном. Ну, здесь для педагогов сложностей в принципе не возникает. Почему? Все методические разработки, все методические указания и в том числе даже наглядный материал мы своевременно рассылаем по нашим школам. Это материалы, которые получаем из Федерального центра, из Министерства просвещения Российской Федерации. Дополняем и насыщаем наши истории, уже республиканской истории. И эти материалы уходят к учителям. При этом в плане, если принудиловки вы имеете в виду, то принудиловки как таковой нет. Это для учителей оплачиваемы. Эти уроки оплачиваются педагогом, то есть они идут в тарификацию. Это не дополнительная какая-то нагрузка, не финансовая нагрузка для наших педагогов. Поэтому сложностей в этой части тоже не возникает. Но и у детей, в принципе, понимание есть. Я, когда вот выхожу на эти уроки, общаюсь с детьми глаза в глаза, мы смотрим друг другу, я вижу интерес у детей. Для них, на самом деле, появился новый формат, для них непривычный формат. Понятно. Это не те вот традиционные, где-то скучные, в том числе классные часы, политинформации, где какие-то проблемы разбирались, где-то порой несистемно. А сейчас ребята видят, что это явно общий подход, общероссийский подход, потому что эти уроки проходят одинаково, что в Калининграде, что в Уфе, что в Владивостоке. Поэтому создается единое российское образовательное пространство, к чему мы стремились на протяжении всех 30 лет. В советский период, как вы помните, единое образовательное пространство было везде. В какую бы школу ты ни поехал, во всех наших, в том числе и братских республиках, советских республиках, ты везде попадаешь на тот же учебный план. Ты учишься по тем же самым учебникам. Понятно. Ты нигде не отстаешь от учебного процесса. Затем начался раздрай. Каждая школа, кто во что горазд, какими учебниками хочет, такими и пользуется, какие учебные планы так выстраивает, предметы тасует даже по учебным годам. То есть вот в одной школе предмет начинается в 6 классе, а в другую школу через дорогу впереди, там этот предмет начинается только в 7 классе. Ребенок переходит из школы в школу, и для него это уже вызывает определенные сложности. Поэтому я считаю, правильную позицию занимает Министерство просвещения, ну а мы уже в субъектах подхватываем эту историю. Единство российского образования. И еще одно новшество. Ради Хабиров ранее предложил принять вот то ли на работу, то ли не совсем на работу советников по патриотическому воспитанию. Причем предпочтительно людей, которые побывали в зоне спецоперации на востоке Украины. Как с этой историей дела продвигаются? И поясните все-таки, да, вот детали. Это что это штатная единица, это какие-то общественники, что это? Это федеральный проект, называется он «Навигатор детства 2.0». Проект был запущен также Министерством просвещения Российской Федерации. Пока он в пилотном режиме реализуется. Мы вошли в число 35 субъектов России, которые с этого года начали реализовать этот проект. Новая штатная единица вводится в школах, называется единица «Советник директора по воспитанию». Где-то это полставки, где-то это четверть ставки, все зависит в том числе от контингента обучающихся. Заработная плата складывается у наших коллег из 2 частей. Есть наша республиканская заработная плата, порядка 17, если на полставки работает, порядка 17 тысяч рублей. И, соответственно, из федерального центра, Росдетцентра, коллеги получают, ну, пока еще не получали, начнут уже в октябре получать, заработную плату, также с ними будет заключен договор в размере 15 тысяч рублей. То есть за полставки у него выходит порядка 32 тысяч рублей. Но кроме этого, естественно, это учителя-предметники, которые где-то еще на полставки в этой школе ведут свои учебные дисциплины. Достойная, я считаю, заработная плата, которая позволяет заниматься как своей профессиональной деятельностью по своему предмету, но и параллельно вести работу именно по патриотическому воспитанию и сопровождению и развитию новой организации, которая у нас была реанимирована в этом году. Это российское детско-молодежное движение. Название я жду, что в декабре будет озвучено на первом установочном съезде. Пока было
первоначально рабочее название «Большая перемена», но название не зашло. Мгм. Не зашло. Поэтому вот сейчас очень важно воссоздать, я не говорю, что это аналог пионерии или комсомола, но в любом случае это организация, которая давно уже напрашивалась. Мгм. Потому что большое количество всевозможных объединений детских, каждый имел, в общем-то, схожие цели и средства, и возможности для реализации, да, воспитательных направлений воспитания. Но при этом очень все разрознено. Не было единого крыла, не было единого образующего ядра. Сейчас это ядро появилось. И все те общественные детские объединения, которые у нас имеются, детские движения, они вливаются вот в эту новую структуру. Мгм. Интересно. Вдогонку к предыдущему вопросу нас тут спрашивают, а ознакомиться с материалами можно где-то по разговорам о важном, имеется в виду? Видимо, родители хотят знать. Ну, конечно. Все материалы по разговорам о важном, они в открытом доступе. Мгм. Находятся на сайте федерального учреждения Росдетцентр, Российский детский центр, поэтому можно туда заходить. И к началу следующей недели, как правило, в пятницу, все материалы выкладываются, мы оттуда подхватываем и пересылаем нашим коллегам, но учителям, в принципе, мы сразу даем адреса, они могут сами заходить в пятницу, начинать уже готовиться к новому учебному дню, учебной неделе, к новому уроку, разговору о важном. За выходные дни, как правило, они очень хорошо готовятся, успевают и проводят после сразу вот этих торжественных линеек с поднятием флагов, проводят в своих классах вот эти вот занятия. Вот, кстати, пару уточнений по этому вопросу. То есть традиционные классные часы, условные политинформации теперь как бы отменены, они не должны быть. Ни в коем разе. Всё. Ни в коем разе. Они, как у нас относились к внеурочной деятельности, Ага. По мере необходимости. они также входят в воспитательный план работы любого классного руководителя. Там какие-то могут и насущные вопросы, вопросы, касающиеся только отдельного ученического коллектива, обсуждаться, поэтому это абсолютно не Всё исключает понятно. как классные часы. Конечно. Мгм. А что касается церемоний, опять же, сейчас прекрасная погода, в сентябре одно удовольствие на улице. И говорили, конечно, что вот если погода плохая или территориально в школе нет физически такого места, то где-то в спортзале. Но ведь у нас есть, наверное, есть места, где и спортзала-то нет, или таких нет. Ну, если только, наверное, малокомплектная школа, Мгм. потому что требования к образовательному процессу, наличие спортивного зала обязательно. Мгм. Поэтому спортзал в любом случае. Ну, ведь мы не исключаем возможности проведения этой церемонии в холле. Мгм. В конце концов, в столовой, в актовом зале. Поэтому любые помещения рекреации, где могут у нас собираться дети в большом количестве, они могут быть использованы для проведения этой торжественной церемонии. Да, понятно. Так, и тут еще был вопрос уточняющий. Ну, это, конечно, одна большая тема, не знаю. Вот, так, очень сложная ситуация во всех школах с вопросами изучения башкирского языка. Несмотря на все законодательные нормы, всех принуждают выбирать предмет родной башкирский. Ну, я бы не сказал всех. Ну, наверное, есть такие эпизоды, да? Ну, если есть такие эпизоды, к нам приходят такие Мгм. обращения. Каждое из этих обращений мы внимательно рассматриваем. И там, где есть принуждение, заставление, демонстрационное причем, да, заставление родителей записывать в учебный план тот или иной учебный предмет, безусловно, мы разбираемся, и где надо наказать, наказываем. То есть никаких установок сверху набрать вот столько-то нет, наверное, Нет, так? нет, конечно. Но Ага. вот здесь может быть наша вина, Министерства образования, хотя, в принципе, мы, конечно, активно используем всевозможные соцсети, в том числе естественный сайт